Лауреат правительственной премии Валентины Есевой, солистка государственного ансамбля «Асьякэ» Екатерина Курочкина представила первый сольный диск. В альбом вошли 12 композиций. Есть среди них и новые для артистки коми-песни. Именно с ними самой певице и музыкантам пришлось поработать особо. Руководителем и продюсером проекта выступил Анатолий Родов. Он высоко оценил работу не только Курочкиной, но и Республиканской филармонии Сыктывкарской, студии звукозаписи и оформителей самого диска. Виктория Палкина, возможно, о новом золотом голосе коми. Ох, любовь ты запоздалая, где же раньше ты была? Первый диск – первый риск. С такими словами Михаил Герцман отправил Екатерину Курочкину в большое плавание. Впрочем, зная о лидерских качествах и стойком характере артистки, композитор заверил всех гостей презентации, нисколько не сомневается в успехе новой звезды Республиканской филармонии. Я был очень рад за нее. Она на моих глазах училась в колледже искусств. Я ее заметил еще, когда она в хоре была, и она все равно выделялась и уже тогда. Ну, во-первых, она внешне такая, она импозантная, красивая, такая, знаете, ну, трудно сказать, русская, там, коми-красавица, но русская красавица точно. Сама звезда, как ее уже окрестили поклонники, призналась и подумать не могла, что первый сольный диск потребует столько сил. Артистка все время разрывалась между годовалой дочерью и Сыктывкарской студией звукозаписи. Это очень сложно, это... Где-то как-то внимание дочки как-то, конечно, урезалось, где-то внимание работе даже урезалось. Но мы нашли время, мы сделали это. По 1 часу хотя бы в день мы записывали. И вот так каждый день на протяжении 4 месяцев это было все действие, происходило. Основное время ушло на работу с песнями на коми-языке. Текст Екатерина Курочкина учила под чутким руководством педагога. Техническая сторона большого творческого проекта была отработана без проблем, признался художественный руководитель проекта Алексей Чашников. Это, конечно, труд огромного количества людей, начиная от оркестра, хор, это сама студия звукозаписи, звукорежиссер, ну, естественно, сама солистка. И чтобы все это слаженно работало, пришлось приложить, конечно, определенные усилия. По словам инициатора и руководителя проекта Анатолия Родова, первый альбом – это не только большие перспективы, но и ответственность перед зрителем. В свое время легенда коми-песни Валентина Есева за год дала больше 200 сольных концертов. Вот пример трудолюбия и творческий ориентир для каждого артиста, отметил куратор. Для карьеры вот Екатерины, наверное, нужно расценивать как первый шаг. Она только-только растущая, что называется, новое имя. Несмотря на то, что она в коллективе работает уже, понятно, не первый год, сольная карьера с таким проектом для нее это только лишь первый шаг. Я думаю, что у нее большое, хорошее будущее, и это действительно талантливый человек. На презентации любой желающий мог получить музыкальный диск с автографом артистки. Но при одном условии – нужно было спеть коми или русскую песню дуэтом с Екатериной Курочкиной. Виктория Палкина, Олег Остромин, телеканал Юрган, Сыктывкар.